Всем привет! Сегодня мне хотелось бы снять видео о том, как я снимаю свой макияж. Но для начала скажу, чем я вообще пользуюсь, да? Как я вообще наношу макияж, чем вообще наношу. Но для начала я всегда, перед тем, как нанести макияж, я всегда пользуюсь тоником. Да, вот этим же тоником я снимаю свой макияж. И также перед тем, как нанести, тоже им пользуюсь, так как всю грязь моего лица он убирает. В последующем я не всегда, конечно, но пользуюсь тоналкой, да, тональной основой. Сейчас я им тоже воспользовалась. Также я пользуюсь тенью для бровей, тоже серии The One. У меня в основном все серии The One. И водостойкая тушь. И как мы ее будем снимать, вообще макияж, как я снимаю? Для начала я вот пользуюсь именно из серии Love Natural, у меня набор есть, вот как раз очищающее молочко, следом за ним идет у меня тоник, и уже потом я пользуюсь именно кремом. Это я всегда перед сном делаю. Вот, и водостойкую тушь я снимаю именно тоже из серии The One. Это жидкость для снятия водостойкой туши, она двухфазная, на натуральной основе. А вот сразу же я начну именно со снятия туши водостойкой. Вот разницу, да? Цвет лица какой. Вот я ее брови сняла, да, и тушь. Так вот каждый вечер я очищаю свое лицо. Таким образом у меня кожа сейчас вообще не сушится. Всем большое спасибо, всем пока-пока.